вечерам наша семья просто обожает блинчики. Это любимое блюдо моих детей, причем обоих. Вот, они бы их ели и на завтрак, и на обед, и на ужин. Вот такие блиноеды. Итак, каждое утро семья Горбуновых просыпается под чудесный аромат блинчиков Ирины. Погода в доме во многом зависит от женщины. Только она в состоянии создать правильное настроение, сохранить уютную атмосферу и окутать всесторонней заботой все семейство. Когда все здоровы, все счастливы, когда все друг другу помогают и понимают. Стараться нужно находить компромиссы, и нет нерешаемых проблем. Всегда можно прийти к какому-то мнению и найти взаимопонимание. Это счастье, наверное. Счастье свое Ирина встретила на работе. Муж Руслан работает на том же предприятии, что и жена. Ну а плодами их любви стали сын и дочка. Сын старший закончил в прошлом году школу, с золотой медалью закончил. Вот пошел по стопам, так сказать, родителей. Хочет стать инженером. Востребованная профессия. Дочь моя, Алена, учится во 2 классе тоже. Красавица, умница. Хорошо учится, любит очень школу. Она общительная у нас, коммуникабельная такая, что сын-то более замкнутый, а дочь такая прям у нас звезда. Вот еще одна выглядывает общительная. Третьим ребенком и залогом счастья в доме является трехцветная кошка. Вот это наша кошечка, наш подкидыш, найденыш. Дочь год назад, вот ровно год назад, нашла ее в подъезде. Совсем был маленький, прималенький котенок, ну месяц, наверное, не больше. Но изначально мы думали, что это котик. Вот, и несколько месяцев это у нас был Гарри. Ну, впоследствии выяснилось, что это никакой не Гарри. И стала она у нас Гарина. Пойдем-ка, Гариш, посмотрим, где там наша рассада. Это вот любительница. Нам приходится постоянно следить, придумывать какие-то. Это вот рассада. Начался уже посевной сезон, наконец-то. И это вот моя как бы отдушина. Вот. Не так давно мы дачу приобрели, и это стало моим прям увлечением. Скрупулезная работа, вытягивается, света мало. Так как ну, я беру просто так вот зубочисткой и заглубляю, не боясь. Через 3 месяца это будут огромные кусты с великим множеством цветов, красивейших на них. Сажать цветы, жарить блины, варить каши по утрам для хранительницы домашнего очага – милое дело. Кристина Гостева умеет варить не только каши, но и металл. Ручную дуговую сварку 19-летняя девчонка делает каждый день. Электросварщик 4-го разряда работает в блоке горячих цехов Нернклинской автобазы 2-й год. Кристина с детства мечтала работать на ЖД, но родители ее туда не пустили, и тогда она решила поступить на сварщика, как папа. И оказалось, что варить металл – это то, о чем она не могла даже мечтать. Сам процесс привлекает, то есть много всего интересного, разных металлов, то есть это по-своему интересно. Согласна то, что работа не чистая такая, то есть не каждая девочка выдержит. Но стараюсь, как бы, в этом мне приносит удовольствие. Главное, что профессия приносила что-то такое, чтобы нравилось. Остальное уже это не важно. Кристина виртуозно владеет не только полуавтоматическим сварочным аппаратом, но может делать и резку металла. Да что там резать металл? Приходится иногда и баллоны наравне с мужчинами таскать, хотя единственную принцессу на работе всячески оберегают. Мы даже сначала были удивлены, что к нам в цех приходит девушка, потом уже смотрим, и в работу втянулась, и работает, и все умеет, и все знает. В общем, не только работящий, но еще и творческий человек. Вот. Милая, симпатичная девушка, что я скажу. Работать с мужчинами Кристине несложно. Считает, что с ними даже проще. У меня был опыт, я работала с девушками, каждый день были какие-то ссоры, кому-то что-то не нравилось, то есть как-то тяжело, как-то больше морально, чем физически. А здесь и физически нормально, но морально намного лучше. То есть здесь всегда весело, то что шутки, никаких ссор, редко бывают такие ссоры, и то это по делу споры.
Потому что у девочек сразу, у тебя не то, у тебя не это, все, ты, там, начинается оскорбление просто на личности. А здесь именно по работе, то есть споры бывают только. Я так думаю, что матерятся они много. Уши не вянут? Нет, при мне они стараются сдерживаться, как бы, но все равно знаешь, что везде это работа мужская, поэтому как бы не вянут. Иногда придется учиться, мне кажется, даже, потому что по-другому нельзя будет. С приходом в коллектив представительницы прекрасной половины мужчины сразу почувствовали женскую руку. С праздником 23 февраля она испекла нам пиццу. Большую, на много человек. К нам приходили ребята с других цехов и пили чай. А на 8 марта вы что ей готовите? А это секрет. Ну а сама Кристина уже знает, что подарить своей маме на 8 марта. Как только находится свободная минутка, она бежит к станку делать розу. Это уже заготовка готовая, просто здесь листья только сгинаются. А так все получается в большинстве случаев на тонком металле вырезается, доделывается, то есть обстукивается где-то обжигается, если металл слишком ржавый, либо загрязненный или краской. Тут особо сложного ничего нет, у меня этому также здесь научили. В общем, штуки 4-5. Я не знаю, они что-то нечетные, как делают розы, в общем. Поэтому сколько сделают, столько сделают. Любительница цветов Ирина приехала на свою работу. Давайте зайдем в котло-турбинный цех, мы зайдем. Это моя вотчина. Я здесь работаю каждый день, мой рабочий день начинается. Мы попадаем сразу в котло-турбинный цех. Здесь находятся 3 турбины, которые вырабатывают электроэнергию. Огромный цех. Посмотрите, какая высота. На такой высоте мы работаем. Краны наши 100-тонники. Ирина Горбунова отвечает за безопасность работ, выполняемых при помощи мостового крана. На время 8-часовой смены в кабине крана она хозяйка, где закрытыми глазами может определить расположение всех рычагов и кнопок. Включаем рубильник, вставляем ключ-марку. Это контроллеры называется, это ход моста. Перед началом передвижения крана мы обязательно должны давать звуковой сигнал. То есть люди, которые находятся внизу, будут знать, что кран перемещается. Кран поехал. Начальник участка Владимир Александрович, человек советской закалки, характеризует Ирину, с которой работает бок о бок 16 лет, как одного из лучших своих работников. Человек опытный, безотказный, выполняет наиболее сложную и трудозатратную работу. Обучила 6 молодых девочек, которые работают сейчас вместе с ней и выполняют функции машинистов крана. Ирина считает, что, находясь каждый день на работе с мужчинами, ее характер больше закалился. Стала более выносливая, что ли, физически. И более как-то внимательна. Бываю, конечно, потому что работаю в мужском коллективе, и порой резка бываю. Порой даже груба, но стараюсь этого избегать и оставаться все равно женщиной. Ласковой, доброй. Всего на участке грузоподъемных механизмов Нерюнгринской ГРЭС работают около 30 женщин. Они занимаются эксплуатацией турбинного оборудования, ремонтируют его, ведут погрузо-разгрузочные работы. Краны находятся на высоте от 20 до 70 метров. Но само собой вы понимаете, что девочки мои довольно-таки отважные люди, не боятся работать на такой высоте. Бывает и при высокой температуре. Не каждый мужчина выдержит эти условия работы. Работа у девчонок сложная, ответственная, и довольно-таки энергозатратная, эмоциональная. Отважный электросварщик 4-го разряда каждый день практикуется в цеху, а по субботам изучает теорию в колледже.
Кристина учится на 3-м курсе отделения сварочного дела Южно-Якутского технологического колледжа. В учебном заведении пошли навстречу трудолюбивой студентке и разрешили ей свободное посещение. Есть еще моменты, которые нужно отрабатывать. Ну, оно и понятно, ты только начинаешь. Правильно? У меня больше неровный швах как раз идет. И у меня бывает в угловых швах вот эти вот самые поры. Поры, самые? Ну, ты поняла, почему эти поры образуются? У меня обычно либо колебательные движения нити, либо так, то есть как катит швами ток немножко. Катит шва, либо то, что я сильно быстро дугу веду, больше из-за этого. Я тороплюсь сильно. Как оказалось, тяжело в учении, легко в бою. Но, как признается сама Кристина, когда она начинает на работе говорить техническим языком, ее понимает с трудом. А мама, узнав о серьезных намерениях дочери пойти работать на производство, и вовсе сначала испугалась. У меня мама плакала. Она просто билась в истерике, говорила, что давай мы пойдем на дошкольное образование, как бы. Но я не согласилась, и вот так вот. Ну и все-таки своего я добилась. Мама сейчас уже успокоилась, говорит, ладно, главное учись, уже дело твое. Тем более учусь я с удовольствием, стараюсь, выше и выше, то есть, с 4 на 5, если это возможно, и получше как-то, чтобы родители хотя бы гордились. Ну, папа пока гордый ходит, не знаю как. Я 4 года сейчас отучусь, получается, еще 2. И получается, я хочу именно пойти на электрогазосварщика, чтобы понять всю вот эту тяжелую работу. То есть, если я буду мастером, то есть я могла человеку что-то предъявить. То есть, если он не прав, то я могу ему это доказать. Потому что многие сейчас мастера, они просят работников, а как это делается? То есть я не хочу быть так, то есть я хочу именно человеку показать, что-то доказать, чтобы было все понятно. Мы часто делим все на женское и не женское, причем достаточно поверхностно. Может, вопрос не в том, что женщина делает, вопрос в том, как, насколько это ей в радость, насколько легко и приятно. Умеем ли мы сохранять баланс и не уходить слишком глубоко, не взваливать на себя все? Сколько времени и сил тратим, сколько энергии расплескиваем? Только это и важно. Всегда быть на высоте и дома, и на работе, и на учебе. Вот девиз милой, скромной Ирины и отважной, смелой Кристины. Женщины умеют и на производстве всегда оставаться такими же прекрасными.